Добрый вечер. Хочу снять коротенький видосик про злостный Газон X. Батарейка садится. Все будет коротко. Больше 2 лет меня просто в доску заебал какой-то стук по кабине. Летом это стук где-то под торпедой, кажется. Ой, зимой. Летом окна открываешь, где-то кабина гремит, блядь. Я все перерыл. Всю проводку перевязал жгутами. Всю ее привязал, чтобы об кузов нигде не стучало. Бесполезно. 2 года я мучился с этим звуком. Наконец-то я нашел. Может, кто-то мне скажет спасибо. Оторвал утеплитель и нашел такую хрень. Вот здесь вот типа поролона двухстороннего скотча. Приклеивается железяка к каркасу. Вот этот поролон, он весь отвалился, и железяка тупо просто стучала об этот вот скелет, об этот каркас. Грохот меня этот достал просто, он меня вывернул наизнанку. Вот простое решение. Вытащил оттуда весь этот черный поролончик. Не знаю, нахера он там нужен, блядь, этот автогаз, блядь, постоянно на всем экономит, блядь. Вот. Купил прозрачные жидкие гвозди. Все это дело проклеил. Посохло это у меня. Я ездию, просто сейчас балдею. Это просто, это тишина, это вот иномарка. Настоящая иномарка, тишина. Никаких стуков. Я наконец-то услышал, как стучат втулки стабилизатора. Хотя они уже там года 3 вот у меня, да? Уже я их не менял. Вот я их первый раз услышал, что они у меня все-таки стучат. Тишина офигенная. Вот еще штучки вот такие вот приклеил. Потому что все это дело натирается, краска слезает, из боков вылазит ржавчина. Вот сейчас сделал вот такие вот штучки. Посмотрим, как они будут ходить, не отвалятся. И здесь тоже пятачки из пластика приклеил. Потому что трется об эти резинки. То же самое. Краска протерлась, ржавчина. А это вот об это вот трется. Все, всем спасибо. Может, кому-нибудь поможет видосик. До свидания.